какая тема была? Да, тела или плод. Тела и плод. А сегодня у нас будет тема душа. Но она разделена на две части. Первая часть. Урок душа. Первая часть. Разум. Будем говорить о разуме. Может быть, даже это 3 части. Или сколько части там? А? 2 части, да? Вот 2 части. Дух, душа и тело. Значит, что такое душа? Вы, конечно, уже знаете, что человек троичный, как и Бог, триединый. То есть тело, это не тело, это не я. Это не там, где человек живет. Тело это всего лишь там, где человек живет. Тело несут человека. Однако, вся мировая система нацелена на то, чтобы ввести человечество в заблуждение. То есть, обрабатывать мозг людей, чтобы они подумали ошибочно, или целенаправленно подумали, что я, это то, что я вижу, это тело. Поэтому многие люди, которые, вы даже не представляете себе, сколько себя бьют и бешут, как мы говорим, бешут, сколько себя бешут людей, ибо они думают, я не красивый, у меня не та фигура, у меня не тот рост, у меня не такой вес, или я не такой симпатичный, и они себя уничтожают буквально. Потому что они не понимают самое главное в жизни, что человек вовсе не есть то, где он живет. Человек не есть плод, который у него есть, или тело, в котором он живет. Человек намного серьезнее, человек намного выше, чем оболочка, в которой он живет. Эта оболочка, это действительно тоже важно. Если не будет такой оболочки, то человек не сможет жить вообще в этом измерении плоти и материи. Но это всего лишь тело, где мы живем, а суть человека есть его дух. Поэтому, когда этот дух уходит, мы говорим, что человек умер. Когда дух выходит, человек перестает жить. И мы выбрасываем или выжигаем тело. Потому что тело это не он, тело это не его суть. Но кроме духа, который есть суть человека, есть еще что-то, друзья, который дает нам нашу идентичность, который дает нам и формирует нашу специфическую личность. И это то, что мы называем душа. Согласно Бытие, 2 главе, 7 стих, там написано, что когда Бог дунул дыхание жизни в плоть человека, что плоть приобрела не только жизнь, не только дух, суть жизни, также плоть приобрела еще одно важное заставное счастье человека, которое мы называем душа. Что такое душа? В душе входит интеллект человека или разум человека, его воля. Это то, что определяет его личность, его самоопределение, воля его. Ум его, эмоция и чувства его. То есть интеллект человека. Вот это все, что определяет совокупность, которую я назвал «я». Допустим, ребенок, который еще не знает, если вы спросите у пятидневного ребенка или месячного ребенка: «Привет, как тебя зовут?» Нет реакции. И мы говорим, что это человек. Почему мы его называем человеком? Хотя он даже тебе не скажет, как его зовут. Даже ты его назовешь по его имени и позовешь, он все равно не ответит. То есть нет у него ни идентификации, ни личности как такового, но все равно мы говорим, что он живой человек. Почему мы говорим, что он живой? Братья и сестры, это еще одна тайна для нас,
Чтобы мы с вами поняли, что жизнь вовсе не душа. Душа отличается от жизни. Душа отличается от сути жизни человека. То есть мы говорим, допустим, что месячный ребенок, он личность, хотя не скажите, как его зовут, не подними руку, когда надо ему кушать, не пойди в туалет, когда ему надо. Он даже не знает, что это дело. Он этим даже и занимается. Он даже сам не осознает. Хотя мы говорим, что он человек. Почему мы его не выбрасываем? Потому что он нам не скажет, как его зовут, и не пойдет в туалет, когда ему надо. Мы говорим, все равно он человек, он личность. К чему я веду? Я веду к тому, что очень часто люди говорят, что человек это вот плод и сколько книг он читал, какой университет он закончил. Мы часто определяем людей по тем достижениям, по тем вещам, которые они имеют. Но, допустим, маленький ребенок, он ничего не имеет. Все равно мы говорим, это человек. То есть душа, люди, большинство людей в мире, они согласны, что тело это еще не человек. Но интеллектуальные люди, они думают, душа есть человек. Они думают, что поэтому, допустим, я сейчас приведу один пример, вам все равно станет все понятно. Допустим, коммунисты, они отрицали существование духа человека, материалисты, материализм, то есть ленинский, марксистский философия. Они говорят, был такой министр образования после революции, Лунашевский его звали. Лунашевский. Что он сказал? Он разработал идею и теорию, которая называется «Мы уничтожим и уберем церковь из общества, потому что это миф, оно построено на миф. Религия – это всего лишь опиум народа, как его начальник Ма сказал, да? И говорил, мы воспитываем другого, нового человека по социалистического типа. То есть мы создаем нового человека социалистического духа, которому не надо будет духовное. Не надо будет церкви, потому что у него нет дух. У нас духовное воспитание. И их понимание духовности отождествлялось с тем, что на месте храмов мы построим библиотеки. И наполним библиотеки книги Маркса. А также пошлем наших людей в обязательное среднее образование. Такой был принцип. Все было суть советского воспитания. Обязательное среднее образование, если ты можешь читать, ты можешь формироваться как личность, литературу обязательно программа для всех, и ходи, и читай газеты, читай, это самое, значит, ты духовный человек. Ведь при Советском Союзе тоже говорили, что духовный человек, духовность. До сих пор они говорят духовный. И что они имеют в виду, когда они говорят духовность? Они говорят культура человека, культура народа, библиотеки, будем поднимать уровень духовности, страны библиотеки построим, университет построим. То есть мы развиваем душу, и мы путаем это с духовностью. Душа – это еще не духовность. Да, мы можем культуру определенную воспитать человека, но это не дух. Нельзя нам это путать. Конечно, иногда в Библии говорится душа человека и подразумевается дух. Но тут я имею в виду просто о том, что вот эти коммунисты, они отрицали Бога как суть человека, как суть жизни. И я говорю о том, что ребенок, маленький ребенок, у кого еще нету ни образования, нету развитой души, мы же не отрицаем, что он человек. Что у него есть? Душа еще... Можно было сказать, что нет. Хотя уже есть потенциально, но оно не развито. Что у него было? В основном дух и тело. И мы говорим, он живой. Почему? Потому что мы понимаем, что со временем душа будет развиваться. И она достигнет совершенства. И она потом формирует личность этого человека. То есть о чем речь идет? Когда мы видим ребенка, который
как бы то у него нету ярко выраженной души, и когда мы видим взрослого человека, мы видим огромную разницу. В чем эта разница заключается? Душа. Душа. У ребенка она маленькая, она как бы, как бы минимальная стадия развития, а у взрослого она уже формировалась. Так что нельзя говорить, а я неверующий или я атеист. Когда люди мне говорят, я атеист, вы знаете, что я им говорю? А я говорю, молодец. Ты стал атеистом, ты не родился атеистом. Почему? Потому что, допустим, когда вам было год или полгода, откуда вы знали, что вы атеист? Тогда у вас не было решения, не было выбора. Решить атеистом быть или неверующим быть, или верующим быть. То есть вы были никто, вы зависели только от Бога. Когда вы были в утробе матери, вы не могли быть атеистом. Вы были в утробе Бога. Причина, почему вы говорите сейчас, что вы атеист, потому что вы неправильными информациями заправили вашу душу. Какой информацией мы заполним душой нашей, такими мы и станем. Поэтому душа важна. Если ты наполнишь свой разум неправильными информациями, это точно определит не только твою личность, но и твоя позиция по жизни. То есть важно. Душа – это то, что стоит в промежутке, как бы в середине между духом, то есть жизнью человека, и его физической плотью, его телом, его жизнедеятельностью. То есть и эта душа, получается, чуть не самое важное, что у нас есть. Поэтому по важности идет, на первом месте идет дух, на второе душа, разум и все остальное, а потом тело. То есть душа получает инструкции как от головы, от плоти, так и от духа, от сути нашей, но все определяет. Решение, какое мы принимаем, все определяется на уровне нашей души. Поэтому развитие души чуть не самое важное, кроме для человека после спасения. Развитие души очень важно. Какая наша душа, как мы воспитываем себя, какие книги мы читаем. То есть наша душа должна здравствовать. Это бывает больная душа, бывает здоровая душа. Допустим, люди некоторые имеют психиатрические проблемы, попадают в больницу. У них все это нарушено. Это проблема не обязательно в духе, но на уровне души. Поэтому душа должна быть здоровая. И каким образом душа наша быть здоровая, мы будем об этом говорить сегодня. Но мы уже говорили, что душа – это разум, интеллект, это в одном. И еще есть воля и чувства, или воля и чувства человека. Но сегодня мы будем говорить о разуме. Здесь говорится второй абзац, который здесь в 22 странице. Разум определяет мышление. Эмоции выражают чувства. Посредством воли человек делает выбор. То есть три составные части человека. Разум, для чего ответственный разум? Для общения с интеллектуальным миром. Определяет наше мышление, чем мы живем. Эмоция человека тоже входит в душу. За что она отвечает? Эмоция отвечает за чувства человека. Третья составная часть души – это воля. За что воля отвечает? Воля человека делает его способным принимать решения. Аминь. То есть три составные части души. Разум, который ответственный за что? За мышление. И об этом мы будем говорить сегодня. Библия говорит там притчи 23:7, в этом месте Писания тоже есть, что каковы мысли в душе его, то есть на разуме у него, таков и он. То есть разум очень важно. Какими мыслями мы живем, какие мысли мы допускаем в нашей жизни, мы становимся такими. Братья и сестры, мы не становимся то, о чем мы верим. Мы становимся то, как мы думаем,
как мы размышляем, как мы думаем, какие мысли мы допускаем, формирует нашу личность. Допустим, если всю жизнь вам говорили, что Бога нет, так вы начинаете думать, что Бога нет. Хотя вы можете где-то допустить, что может быть есть, может быть нет, но вы не можете аргументировать его. А вам бы аргументировали, что его нет, так вы поверьте. То есть, каковы мысли у него, таков он есть. Допустим, когда мы говорим, человек находится в депрессии, или депрессивное состояние, это тоже область души. Почему часто люди попадают в депрессию? Потому что неправильные мысли. Каковы мысли у него есть, такой вон. Если вы постоянно думаете и переживаете о каких-то проблемах ваши собственные, и думаете, что-то плохое будет случиться с вами, или с вашим окружением, или, ну, все плохо, я не знаю, то вы не окружили себя какими-то, ну, активными, радостными, положительными элементами, то хотите, не хотите, вы начинаете обнаруживать, что что-то вы не понимаете, что с вами происходит. Вы становитесь депрессионным. Это потому что это пускается из вашей мысли, ваши мысли порождают ваши чувства потом порождают ваши действия. И если это мысли негативные, она будет порождать чувства неважные, негативные тоже. Итак, в отличие от духа, когда мы приходим к Богу, сразу человек спасается. Но это не душа спасается, и не тело спасается. Спасается что? Спасается дух, суть человека. Потому что когда мы умрем, именно дух пойдет с нами на небо. Именно дух наш переселится в новое тело. И вот дух продолжит жить. И там, в новом теле, которое мы приобретем на небо, уже как только что дух соединится опять, как здесь на земле дух соединился с телом, и душа возникла, земная. То там также, когда мы умрем, человек умирает, его дух соединится с новым телом небесным, и тут же появляется душа, новая душа. Но это уже небесная душа, которая способна жить при том тогдашнем обстановке или атмосфере. Это совсем другая. Так что дух – это твоя суть. И мы не умрем. Когда мы с вами умрем физически, вам скажут, Sunday умер, или пастор Sunday умер, или кто-то умер, не поверьте. Потому что я не способен умереть. И вы тоже не способны умереть. Мы не умрем на самом деле. Мы всего лишь отделимся от тела и перейдем в другой инстанции, в высшее измерение. Мы приобретем новое тело, которое не умрет. Даже если вы не верующие, написано, что вы умрете вторую смерть. Но опять имеется в виду, что вы отделитесь от Бога. То есть вы все равно не умрете. Даже когда вы попадете после смерти в ад, все равно в аду не умирают. Надо там вечно страдать. Так что дух наш – это самая главная ценность. Однако на земле, пока мы живем, ой-ой-ой, как душа нужна. Вообще-то без души и без разума никто ничего важного в этом мире не достигнет. Нереально вам состояться в жизни без души, без разума. Поэтому разум нужно развить. Когда человек приходит к Богу, почему Бог спасает только дух? С одной стороны, потому что только дух пойдет на небо. И только дух пойдет, будет жить вечно. Но есть другая причина. С другой стороны, Бог не может спасти твою душу. Потому что если Бог спасет душу вашу, это значит, что ему придется стереть все информации, которые у вас были до того. Представляете себе такую ситуацию, что мы с вами спаслись, и вся на тебя, как на компьютере нажали, да, кнопку. И вся информация, которая у нас была с вами с детства, как кушать, да, как ходить, как садиться, как считать, как считать русский язык, английский язык, все, сторта. Потому что когда мы спасаемся, это то, что происходит. То есть мы спасаемся, и все старое проходит, и все новое, все сторта, новая страница. Но это в духе. Представьте себе, что то же самое произойдет с вами
na urovne duše, kad nešto nizia. I Bog umni Bog. Nizia što bi duša srazu spaslas. A jeste сразу тело спасется. Представьте себе, что муж отпустил жену на служение. Первый раз. И она приходит домой уже спасена. Значит, тело другая, а он не открывает дверь, потому что думает, кто ворвался ко мне домой? Милиция. Потому что человек спасен. Если бы мы спасались физически, тело тоже бы изменилось. Видите, когда Иисуса тело изменилось, его не узнавали. Он стоял с ними, они не могли его узнать. Он должен их убедить. Потому что мы все так и изменимся, рано или поздно. Но тогда мы приобретем совершенное тело. Уже там. Это уже не то. Но мы будем узнавать друг друга, потому что личность мы, как личность, есть дух. И моя личность будет знать твою личность. Это то же самое, что когда вы уже живете с человеком, допустим, моя жена, мне не надо ее видеть, чтобы ее узнать. Надо только слушать ее. Я уже знаю, что это она там. Или надо просто, то я уже ее знаю. То есть ее суть, так и на небе. Когда мы придем туда, вы будете узнавать друг друга. Вы будете все вспоминать, все. Окей. Но почему Бог не спасает душу сразу? Потому что вам еще надо здесь, нам с вами, Бог знает, надо еще здесь жить на земле. Бог понимает, что нам надо здесь на земле дальше жить. А чтобы здесь дальше жить, ему нельзя трогать нашу душу. Но он дает нам, после покаяния, когда наш дух уже спасен, преобразован, он дает нам право и власть начинать заниматься над своей душой, чтобы обновить свой разум. К Римлянам, 12 глава, 2 стих. 1-2 стих. Так, что принесите ваше тело, умоляю вас, да, братья, чтобы вы тело ваше принесли как что? Жертву живую, благоугодную и для разумного служения вашего, для разумного служения. А потом 2 стих говорит, что обновляйте умом душе вашей, то есть обновляйте. Бог не хочет, чтобы наша душа была спасена, а чтобы мы, обновляли душу нашу, ума. Надо обновить его. Что значит обновить? Это значит, когда мы приходим к Богу, мы имеем ответственность. Самая главная задача, которую мы начинаем решать после спасения, это начинать работать над тем, чтобы избавиться от тех негативных вещей, которыми мы питались, и в которых нас воспитывались в прошлой жизни, которые ответственны за те неправильные и греховные поступки, которые я делал. Допустим, когда я рос, в своем окружении, в своей стране, это было нормально, допустим, чтобы люди в такой среде я рос, где люди говорили, что boyfriend, girlfriend, это нормально. Гуляй, живи с друг другом, встречайтесь, как это не живет, это нормально. Мне надо это, когда я уже спасен сейчас, Библия мне говорит другая истина, и доказывает мне, и я вижу. То есть для того, чтобы я мог измениться, не только на мгновение, но надолго, я должен обновить свой разум. То есть сам обновить те информации, которые мне не нужны, те, которые старые. Что такое обновить? Я оставляю добрые, хорошие вещи и избавляюсь от плохих вещей. Я говорю, это неправильно, я сам беру власть над этими вещами, избавляюсь от некоторых и утверждаю новые. Допустим, когда я был в миру, я знал, что зависть плохо, завидовать плохо, или недолюбливать людей плохо, но все равно делал, потому что все так делают. Если ты не будешь так делать, ты глупый, значит. Если люди подумают, что тебе хорошие люди другие будут использовать. А тут, я знаю, Бог говорит, любить всех, потому что Он все видит. И Он потом даст, значит, я верю Ему, значит, мне надо самостоятельно, то есть я должен сам
использовать свою волю, чтобы брать ответственность за те привычки, за те грехи, поступки, знания, которые у меня были и толкали меня на неправильные поступки. Я должен сам искоренять эти вещи. Я должен обновить свой разум и ставить новые здоровые вещи, которые соответствуют воле Божьей. Давайте мы откроем это к Римлянам, 12 глава. То есть, какая первая наша задача после покаяния? Не слышу. Вот, еще раз послушайте, братья. Когда мы приходим к Богу, мы спасаемся. Но когда мы говорим, мы спасены, это еще не обозначает, что наша душа и старые информации все сразу новое. И что мы сразу становимся ангелами. Да, в чем-то Бог дает нам благодать, чтобы наша жизнь изменилась к лучшему. Но первая наша задача после покаяния – это начинать работать над обновлением разума. Над обновлением разума. Мы должны обновить те информации, которые у нас были, те знания, которые у нас были, ревизию, большую ревизию провести и пропускать все через Слово Божье. Начинать изучать Слово Божье, чтобы Слово Божье могло мне подсказать сейчас, что мне оставить, что мне не оставить. Римлянам 12, 1 стих. Итак, умоляю вас, братья, милосердием Божьим, представьте тело ваше в жертву живую, святую, благогодную Богу для разумного служения вашего. 2 стих. И не сообразуйтесь с веком сим. О чем речь идет? Вы уже пришли к Богу, больше вам нельзя сообразовать, вам нельзя больше быть тот же самым с миром, как они делали. Это были совсем другие ценности, это были совсем другие образы, другие стандарты, греховные. Теперь вы должны это понять, что вам надо менять себя теперь, не надо сообразоваться с веком сим, но преобразуйтесь, видите, преобразуйтесь. Как преобразоваться? Что меня преобразовывает? Как мне преобразоваться? Обновлением ума вашего. Обновление ума – это то, что меня меняет. Допустим, некоторые люди приходят в церковь и говорят: пастор, я не хочу пить, а я пью. Я не хочу курить, а я курю все равно. Хотя Бог меня очень от наркомании освободил, или от пьянства освободил, но вот от курения никак не получается. Вам нужно начинать обновлять свой разум, что нет, для меня это плохо, мое тело это храм Бога живого, поэтому мне это не нужно. Бог говорит, чтобы кто испортит тело Божие, храм Божий, того Бог накажет. Или кто-то говорит: никак у меня не получается перестать блудить, или никак не получается у меня, что еще люди делают, обманывать или воровать. Нет, получится. Но для этого, то есть преобразование не происходит. Если какое-то преобразование еще не произошло в вашей жизни после покаяния, или если вообще не происходит преобразование, вернее, изменения какие-то, это потому что вы еще не трудились над собой, чтобы обновиться умом. Поэтому это наша первая задача, когда мы приходим в церковь, когда мы каемся в Бога, в наших грехах, и мы приходим к Богу. Поэтому мы приходим на служение. Мы ходим на служение не потому, что это традиция протестантской церкви идти слушать проповеди, а мы ходим, потому что мы понимаем через это все, что было научено нам миру. Конечно, много из них хорошие, может быть 80% хорошие, но есть некоторые вещи, которые мы схватывали, которые не совсем хорошие. Поэтому мы хотим знать Божьи точки зрения об этих вещах. И мы выясняем Божьи точки зрения и позволяем это точки зрения Бога обновить, то есть преобразовывать нас, когда мы обновляем свой разум, когда мы говорим: нет, я больше так не буду, я больше не хочу обманывать людей, я больше не хочу красть, я больше не хочу кидать людей, я буду жить соответственно Слову Божьему. Это то, что говорит: преобразуйтесь обновлением ума. То есть всякое преобразование в жизни христианина и вообще в жизни любого человека, это стандарт, это принцип.
Всякое преобразование возможно только при обновлении ума. Все зависит от ума, потому что это посредник между духом и телом. Пока ты не обновишь ум, допустим, вы хотите, чтобы, допустим, вы работаете менеджером сейчас, да? И вы хотите стать директором. Вы хотите, чтобы ваша жизнь, ваши финансы, ваши обстоятельства преобразовывались, чтобы качество вашей жизни преобразовывались. Это преобразование зависит от обновления ума. Если вы находитесь на позиции менеджера, вы хотите стать директором, вам надо обновить информацию. Не то, что обновить, вам надо повесить свой уровень. Вам надо что-то делать с умом, вам надо обновить свой ум тем, чтобы получить больше знаний. Вам надо больше образования получить, больше опыта получить. И тогда, конечно, вы сможете стать больше. Допустим, если вы хотите работать бухгалтером, а вы никогда не изучали, как быть бухгалтером, вы хотите, чтобы преобразовалась ваша жизнь, преобразование жизни невозможно, если не будет сначала преобразование разума или обновление разума. Вы хотите перестать грешить? Никогда не перестаньте грешить. Никогда не перестаньте, не измените. Допустим, вы ссоритесь дома постоянно. Ссоры дома, ссоры в семье. И вы думаете, а я пойду молиться Богу, и все ссоры прекратятся. Да, они прекратятся, но только ровно на месяц, или на неделю, или на пару дней. Потому что Бог может делать чудо, чтобы показать вам, что, слушай, я способен это менять. Но чтобы ваше положение полностью и навсегда изменилось, вам надо не только помолиться Богу, все преобразование зависит от обновления ума. Вам надо начинать приобретать книги о семье, о том, что Бог говорит, как муж жить, как семья, муж и жена жить, что муж должен знать, что жена должна знать, какие мои обязанности, как я начинаю себя вести и так далее. То есть только когда вы обновитесь умом, только тогда ваши обстоятельства преобразования становятся автоматически. Преобразование только возможно в том случае, когда ум обновлен. Допустим, кто-то пришел в церковь и говорит, я раньше курил очень много, или пил очень много, или я пришел к Богу, я перестал, я уже не пью, я уже не курю. Класс! Но если ты не будешь расти в том, чтобы обновлять свой разум, через год, через два, ты опять начнешь пить и курить. Допустим, я знаю много людей, которые пришли в церковь. Допустим, недавно я разговаривал с кем-то, который, вообще грязная история. Верующий человек, уже 10 лет верующий, все класс, гулял раньше, да? Больше не гуляет. Хорошая семья. И вдруг трагедия. Загулял человек. Семья плачет, дети плачут, жена плачет. Что случилось? Как такое может быть, если человек верующий ходит в церковь? Очень просто, как может быть. Потому что человек купил себе компьютер, начинает заходить на чаты, вы знаете, на разные сайты, да, порно-сайты. Чем-то наполнен. Он пришел в церковь, Бог его освободил, но это не автоматом. Если ты хочешь навсегда, автоматом Бог освободил, но если ты хочешь навсегда был преобразован, навсегда быть освобожден от того образа жизни, измены, блуда и так далее, так надо не питаться этими информациями, надо начинать обновлять полностью, продолжать твой ум, держать при правильной информации, при правильной, надо менять полностью твой образ мышления, что это неправильно, я не смотрю на чужую, допустим, мой стандарт, мой принцип, никогда не хочу смотреть голое тело. Неважно по телевизору, неважно в журналах, это не моя жена, я не интересован, мне не интересно, принцип. Я не хочу смотреть, принципиально. Потому что это не мой... То, чем вы кормите себя, так вы будете поступать рано или поздно. Поэтому вы должны преобразовываться только обновлением ума. Если ты не обновишь ум, ты опять вернешься к тому, что ты делал вчера. Поэтому он опять начал, допустим, питаться и кормиться старыми материалами через интернет. Смотришь,
Конечно, ты вернешься туда же, откуда ты пришел, откуда Бог тебя избавил. То есть мы не можем просто думать, что я же все равно хочу на служение. Ты ходишь на служение на 2 часа, и раз или 2 раза в неделю, и сидишь по интернету каждый день по 5 часов. Чем ты больше кормишься? Конечно, твоя жизнь меняется соответственно тем материалам, теми материалами, которые вы загружаете в свой разум. Вы понимаете меня или нет? Нет преобразования без обновления ума. Если вы хотите изменить вашу жизнь лучше в семье, начните обновлять. Допустим, некоторые люди постоянно ко мне приходят, муж и жена. Пастор, не знаем. Sorry, все. Ну не хотим, мы не знаем, ну не получается, разводиться надо. Люди зачастую разводятся не потому, что надо разводиться, не потому, что нельзя жить, а потому, что не хотят трудиться над тем, чтобы обновить свой ума, чтобы обновиться умом. Любой из нас, если мы не обновимся умом, любая любовь, она притупится. Она может гореть, вы можете любить друг друга, но если ничего не делать, чтобы обновиться умом, это вся эмоция, что мы любим друг друга страсть, она уйдет, и потому что вы не меняетесь, вы не обновляетесь умом. Поэтому ум очень важен. Вы ничего не достигнете в жизни, если вы не будете соответственно обновлять или развивать свой ум. Допустим, я бы никогда не говорил по-русски, если бы я не пошел в университет и не занимался, чтобы я раньше знал только один язык, чтобы вот это обновить мой ум и наполнить его русским языком. Тогда я могу теперь говорить по-русски. Вы никогда не станете инженером, если вы не пойдете приобрести знания об инженерстве. И тогда вы можете стать. То есть все, вы никем не станете в жизни. Некоторые, допустим, вы знаете, что они сейчас говорят? Иллюзиями питаются. О, Ющенко уже стал президентом. Ну, слава Богу, мы в Европу идем. Кто не хочет жить хорошо? Мы все хотим жить хорошо. Слава Богу, дай Бог, чтобы нас приняли в Европу. Но слушайте, через 10 лет мы действительно будем в Европе, но только тебя там не будет. Ты будешь продолжать жить как на уровне Кыргызстана или Пакистана, какой-то Афганистана. Здесь на Украине. Вот как это и в Европе, Германии. Потому что люди думают, что тот факт, что я живу в Германии, или я попал в Европу, значит, мой образ жизни и уровень жизни сразу изменится к лучшему. Никогда в жизни. Если ты хочешь попасть в Европу, и чтобы твоя уровень жизни соответствовала стандартам Европы, начинается повесить твое знание, обновлять свой ум, и советские все знания, всякие советские вещи. Ты же не хочешь советские больше вещи. Вот выбрось его, обнови, или соответственно приведи твой ум на уровне Европы. И тогда, когда уже войдем в Европу, ты не станешь помеской ногой, или как... Ты не станешь в обочине там, в этом обществе новом, но ты станешь на уровне. Все, в этой жизни ничего мы не достигнем без работы над умом нашим. Если мы хотим на новый уровень, надо начинать на новый уровень поднимать сначала наш ум, наш разум, так и духовно, так и во всей сфере жизни. Вы понимаете меня, нет? Давайте вернемся к нашему конспекту. Итак, последний абзац, 22 с первой части 22 страницы. Благодаря разуму человеку, человек обладает интеллектуальными способностями. Благодаря разуму. Мышлением, памятью, может приобретать знания, которые способствуют развитию души. Так, разум, получая информацию из различных источников, анализирует ее, оценивает, что-то принимает, а что-то нет. То, что он принимает, является основой решения и поступков его.
I to Shem человек соглашается в разуме, получает власть над ним. Потрясающая фраза. Shem человек соглашается в разуме, получает власть над ним. Ой, потрясающая вещь. Надо это всем писать нам. Что Shem человек соглашается в своем разуме, приобретает власть над ним. Допустим, я сам по опыту знал. Вы помните, как мы, наверное, у кого-то тоже это было, не я только один, но я вам пооткровенничаю сегодня. Я помню, когда я дома включил или включаю телевизор, не сейчас. Но у меня теперь опыт уже есть определенный, слава Богу. Но когда не было опыта достаточного, я включал телевизор, и там начинаются художественные фильмы. Вообще сейчас я принципиально не смотрю на художественные фильмы, потому что ты не знаешь, когда попадешь. Короче, я включаю художественные фильмы и смотрю. Ну, потом появляется герой и героиня, да? Мужчина и женщина. И начинают влюбляться, тебе интересно, ты тянешься дальше, тебя тянешь, стягиваешься туда дальше. И смотрю и думаю, ну чем это закончится, ну чем закончится. Оказывается, в этом это и беда. Дьявол как раз это и ждет, еще беды. Короче, смотрю, ну, конечно, заходим в комнату и думаю, ну чем это закончится. Я думаю, ну чуть-чуть посмотрю, потом пойду дальше, переключу. Слушай, не получается переключить. Я все равно, ну, чуть-чуть посмотрю, ну, все равно посмотрю, но ничего не будет. Молодец. Вот эта фраза, класс. Ты уже принял это, что, ну, ответа, они делают что-то, занимаются любовью, занимаются, ты смотришь, и думаешь, ну, ничего не будет. Как ты делаешь вид сам себе, что ничего. Ну, обманывай сам себе. Потому что, если ты уже в разуме своем согласился с этим, оно имеет власть над собой. Ты согласился смотреть порнографию, вот это то, что ты уже примирился, ты принял это в разуме, оно уже, хочешь, не хочешь, уже власть над собой имеет. Не то, что будет только влиять, оно уже власть над тобой имеет. Это согласно Римлянам. 6 глава, 13 по 16 стихи. Кому человек отдает себя послушанию, тому он и раб. Если ты послушался к чему-то, ты становишься рабом этой вещи. Потому что то, чему ты не противостоишь, значит ты принимаешь. А то, что ты принимаешь, над тобой господствует, имеет власть над тобой. Когда вы принимаете это, да, почему люди грешат? Не потому что они хотят всегда, а потому что они не знают, что механизм уже все, ну, пустен в действии. Вы уже приняли это в разуме, рано или поздно вы начинаете видеть, что вы знаете, у меня были такие ситуации, когда, допустим, я смотрел, не порнографические, но такие фильмы художественные, да? И вижу такие сексуальные или что-то такие моменты. И через год, через 2, через 3, они сплевались. Представляете? Когда тебя нечего делать, когда ты находишься в слабом состоянии духа, ты начинаешь все вспоминать. Всякие какие-то гадости, которые ты в миру занимаешься, это противные вещи. Поэтому надо хранить свой разум. Поэтому написано притчи, 4 глава, да, 21, 22 стихи, что больше всего хранимого храни разум твой, храни сердце твое. Потому что это, если ты принимаешь что-то в разуме, твой ум, оно потом имеет власть над тобой. Ты даже не замечаешь. Так потом обидно. Ты не хочешь, а она лезет и все. Поэтому очень важно, что мы допускаем в свой разум. Очень важно, что мы допускаем в свой разум. Разум, здесь первый абзац, там в 22 части, 22 странице. Разум – это поле сражения. Я на себе это чувствую постоянно. Разум – это поле сражения. Но ваше сражение будет меньше, если вы даже не пропускаете некоторые вообще картины, некоторые информации к себе. Вы понимаете меня, да? Разум – это поле сражения. Где идет война света и тьмы. Разум
рожденного свыше человека открыть не только для Божьих откровений, но и для других воздействий. Дьявол пытается вернуть потерянную власть над человеком именно как раз через его разум. Над разумом верующего, через мир и его, через мир вокруг нас, да? И через ценности мира, плоские помышления и память о прошлом. Видите, через мир, воздействие мира, плоские помышления и ценности мира, дьявол старается над нами это самое. Допустим, я слышал такую историю. Это вообще интересно, это ужас. В одном городе в России женщина, девушка, как мир может достать просто людей? Она поехала работать за границу, проституткой, и там покаялась. И вернулась сюда, в Россию. Она так горела для Бога, она пошла и начала церковь. Ну, она перестала блудить, ну, все, она так полюбила Бога. Через 10 лет у нее уже была церковь, и она же надеялась, как ценность мира. Что надо выходить замуж теперь, или что-то, тебе уже 35 лет, ты еще не вышла замуж. И вдруг она уже сама начала церковь, и пастор. Но потому что нету жениха, и все. Потому что ценности мира, ожидание мира говорит, тебе уже 35 лет, тебе уже скоро 40 будет, ты должна выйти замуж. Кто сказал, что я должен выйти замуж? Вот половина людей, не тоже половина, 80% людей, которые выходят замуж, потом жалеют об этом. Мало того, что жалеют, они даже еще и разводятся. Кто сказал, что для меня это хорошо? И что она говорит? А я хочу завести ребенка, чтобы... Потому что надо же иметь ребенка. Кто тебе сказал, что тебе именно нужно иметь ребенка? Причем неправильным способом. Поэтому скандал такой, короче, получился в этом городе. Пастор имеет ребенка, а нету мужа. Как дьявол может достать человека? Потому что мышление прошлое жизнь, ценности мира. Разные, короче, гадости, это дьявольские стратегии завладеть нами только через мысли. Дьявол понимает, если через разум, он тебя не поймает, никогда не поймет. Не поймает. Через мысли. Поэтому смотрите, что вы допускаете в своей жизни. Допустим, Ефесянам 2 глава написано в 1-2 стихе, что мы когда-то были мертвы в грехах, но Бог пришел, Он оживотворил нас, но в этом, где мы были мертвы раньше, еще живут цены противления, потому что они противятся по спасению. Цены противления, которые живут по обещанию мира сего. По систему, в другом переводе, по системе мира сего. Братья и сестры, система мира сего – это как раз то, что дьявол больше всего использует, чтобы нас запутать и контролировать. То есть, о чем речь идет в этом местописании? Именно дьявол контролирует мир сугубо через систему мира сего. Потому что так принято. Через систему мира сего, через обычай мира сего. Допустим, все курят, и я тоже курю. Это его система, чтобы нас удержать в его царстве. Вот все зарабатывают деньги. Вы знаете, наверное, 90%, если не хотя бы 80% жителей мира, они просто живут для мамоны, для денег. Потому что так принято, без денег ты никто. А вот поэтому категорически я никогда не ношу деньги с собой. У меня нет денег, каждый день нет никогда денег. Пока жена не появится и не вручает. Почему? Я хочу доказать, что, слушай, я над деньгами. Если надо, у меня будет сколько надо, но я независимый. Вы знаете, как мы можем быть зависимы иногда, даже не знаем. То есть, деньги, вы даже не представляете, как деньги заправляют людей. И деньги становятся
более авторитетный, чем Бога в жизни многих людей. Деньги становятся более авторитетными, чем жены в жизни некоторых людей. Деньги более авторитетны, чем слова мужа в жизни некоторых людей. Деньги даже более ценны, чем родных и детей в жизни некоторых людей. Боже мой, спаси. Деньги даже более ценны, чем здоровье в некоторых случаях. Потому что они как запрограммированы. Система мира сего. Вот дьявол контролирует мир, как расширить систему мира сего. А что такое деньги? Всего лишь средство общения, средство решения вопроса, средство, всего лишь бумага. Вообще деньги это всего лишь зелень, ну, листовки, листы. То есть листья, которые обработаны и стали бумагой. Как эта бумага станет надо мной господствовать? Но мы даже никогда об этом не думаем. Потому что деньги. Мы становимся рабами, мы становимся кем угодно. Чем ты принимаешь, чем ты соглашаешься, кому ты отдаешь себе послушание, кому ты слушаешься, становится твоим боссом, твоим господином. И деньги стали господином много просто людей. Проблема, то есть дьявол через душу человека, через разум, он контролирует мир, он контролирует каждого человека, чтобы таким образом сделать их его рабами. Посредством ценности мира сего, обещания мира сего, традиции какие-то здоровые. И прошлые опыты, то, что мы принимаем, то, что мы слушаем. Поэтому, когда мы приходим в этом мире, это вообще сражение, разум, это действительно сражение, поле сражения. Потому что, когда мы приходим к Богу, мы должны постоянно балансировать это. Что над вами имеет больше влияние? Почему люди убивают друг друга? Потому что вещи, они хотят либо деньги иметь, либо власть иметь, то есть ценности мира сего. Но это все, потому что они допустили это здесь в разуме сначала. Братья и сестры, больше всего написано хранимого, больше всего хранимого, больше всего хранимого, больше денег, больше семью, больше всего хранимого. Храни сердце твое, разум твой. Храни его, храни его. Потому что это может либо принести погибели, либо к жизни. Потрясающе, так хорошо, красиво написано. Разум, поле сражения, где идет война света и тьмы. Разум рожденного свыше человека открыт не только для Божьего откровения. Мы должны это знать. Слушай, ты не живешь уже на небеса еще. На небеса еще далеко. Пока мы здесь на земле, это сражение и сражение. Дьявол пытается, именно дьявол пытается вернуть потерянную власть над человеком через разум верующего, через мир, окружающий мир. Поэтому Библия говорит, что кто дружит с миром, тот враг, ну как там, вражда с миром, как дружба с миром, это вражда против Бога. Если ты любишь мир, если ты позволишь, чтобы мир над собой господствовал, даже и не думаешь, что Бог твой босс, твой Бог, твой господин. Через мир, через ценности мира, через плоские помышления. Еще послушайте, плоские помышления. На чем мы еще помышляем? О чем мы думаем постоянно, регулярно? Плоские помышления, о чем это речь идет? Речь идет о том, что система, допустим, я постоянно думаю, разбогащусь, или, допустим, у меня жена красивее, чем его, или у меня вот такой костюм. Плоские помышления. Мы говорили в прошлый раз, что такое плоть. Написано, тот, кто помышляет по плоти, не может угодить Богу. Плоское помышление не может человека такого угодить Богу вообще. Некоторые девушки, не 35 лет, не 40 лет, и депрессии сидит. Вообще, чтобы вы знали, никакой мужчина вообще тебя не сделает предложение, не возьмет, потому что ты в депрессии, никто не хочет депрессанта. Никто не хочет это самое, поэтому выбросите все мысли, начни думать об хорошем. Тогда, может, кто-то увидит у тебя хорошее настроение и предложит что-то. Поэтому не позвольте дьяволу превратить вас
вы его агент, то есть, чтобы вы начинаете, ну, как марионетка в его руке. Апостол Павел пишет, но боюсь, чтобы как змей хитростью, скажите хитростью, своей престилью, так и ваши умы не повредились, уклонившись от простоты во Христе. Чтобы через умы дьявол нас хитростью не престил. Именно через ум. Здесь, в этой книге, 8 путей, как держать наш ум в хорошем состоянии, как избавиться, как защищаться нам, но как нам обновиться умом, как защищаться нам от этих вещей мира сего. В это время мы еще сделаем пожертвование для строительства здания. Господи, именем Иисуса, помоги нам строить это здание. И эти деньги, которые мы соберем, пускай они пошли, Господь, на спасение всех людей, которые войдут в это здание. Благослови каждого дающего во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте посмотрим эти... Так, вы научитесь побеждать греховные мысли, если обновите разум и измените свое мышление. Как этого достичь? Первое. У вас все есть тетради, да? Пособие. Если нету, жалко. Надо быстрее подойти вам и приобрести, потому что это жить без этой книги просто немыслимо. Это потрясающее откровение здесь. И притом, это тема нашей домашней группы. Эти темы все надо разобраться подробнее на домашних группах и обсуждать. Первое. Как победить и греховное мышление? Первое. Через общение с Богом. Давайте мы все скажем. Через общение с Богом. А каким образом происходит общение с Богом? Через молитву. Через чтение Слова Божия. Через проповеди, кассеты и так далее. Но через общение с Богом. Что это для вас обозначает? Вот таким образом можно победить мужское помышление. Притчи, 3 глава, 5 по 8 стихи. Притчи, 3 глава, 5 по 8 стихи здесь написано. Надейся на Господа всем сердцем твоим, и не полагайся на разум твой. Видите, на Господа надо надеяться. Знаете, как нам иногда очень тяжело это делать. Хочется полагаться на разум наш. А разум наш, что он нам скажет? Может сказать нам только то, что мы имеем, то, что мы уже имеем с мира, из той жизни, или то, что мы просто сами для себя знаем. Но кто из вас знает, что у Бога разум не ограничен? Бог все знает, то, что сегодня есть, то, что завтра будет, и то, что через 10 лет будет. Поэтому написано, не полагайся на разум твой. Давайте научимся полагаться на Бога. И через молитвы, через веру. Это одни из способов, как это делать. Во всех путях твоих познавай Его, и Он направит стези твои. Не будь мудрецом в глаза твоих. Ой, как это для нас тяжело, особенно мужчины. Бойся Бога и удаляйся от зла. Это будет здравием для тела твоего и питанием для костей твоих. Ну класс. Ну класс. Хорошее помышление, оно даже дает здоровье. Знаете, я знаю человека, который, у нее что-то с ней плохо случилось. Допустим, убили его, женщина, убили ее ребенка. И она из цветущей женщиной, радостной, превратилась в такую злую, обиженную. Она не в депрессии, но она обиделась, она возненавидела людей. Она начала ненавидеть этих людей, что как они могли такое сделать? Конечно, как они могли. Но Бог говорит, не живи в ненависти. Простите все. Мы думаем, как это Бог? Как это ты мне говоришь простить? Как я могу такое простить? Как будто Бог сам не догоняет, да? Но Бог догоняет, хорошо. Он знает, почему он это говорит. Не держи зла на никого. Прости все. Знаете, и полгода не прошел. Как она, потому что она ожесточилась.
Она ненависть, ну, обида и такой к этим людям чувствовала. И эта обида, это страшное дело. Не дай Бог, чтобы вы видели такое. Это страшное дело. Эта обида начала просто съедать ее. Ее сразу выскочили две раковые опухоли. Кости начали ломать. Опухоли в теле. Рак. За короткое время. А потом муж обиделся, что его жена так, ребенка собрали, а потом жена убила. Тоже еще запил. Что делает? Зле помощь. Но не дружит. То есть всегда лучше слушаться Богу. Он говорит, прости, значит прости. Вот эти порой неправильные позиции. Полагайся на Бога, значит полагайся на Бога. Бог разберется, поверь ему, что он разберется. Бог судья для всех, поверь, что он судья для всех. Сколько женщин, которые развелись от мужей или мужей кинули, изменили, и они не могут простить, они не могут отпускать. И эти женщины злые. Говорят, что я уже все его простил. Но на самом деле они... И это злость сама. Потому что организм человека не сотворено, чтобы держать в себе. Она не способна держать в себе зла. Потому что оно создано по образу Бога. А Бог есть любовь. И только любовь способна держать организм человека функционирующий, гармонично. И когда противоположность любви входит в этот организм, она начинает его уничтожать. Потому что это противопоказано его природе. Вы понимаете меня, да? То есть нельзя, просто нельзя. Нельзя, потому что это человек хороший или плохой. А нельзя, потому что это плохо, опасно действует на твой организм. Ты не сотворен, твой организм не функционирует так. Допустим, вы купили радиомагнитофон, и там говорят, а вы взяли его и положили на кастрюлю, на газ, как это, на плитке, на газовой плите, положили магнитофон и включили. Это... И все сгорело. Я говорю, почему сгорело? Я не только вчера его купил, а потому что инструкцию надо было читать. Не там, это, ты говоришь, я еще его загреть, чтобы она заработала, чтобы энергия пришла, чтобы огонь был. А это не такой энергии надо другой энергии, которая должна, электрическая энергия надо. Вы понимаете, о чем я говорю, да? То есть оно не создано так функционировать, оно функционирует по другим системам, по другой системе, так и мы. Мы не созданы функционировать через атмосферу зла, ненависть, непрощение, это противоестественно. Все, что противопоказано любви, будет уничтожать твой организм. Обиды и так далее, оно будет, потому что мы созданы по любви. Он есть по образу, который мы созданы. А кто он? Бог есть любовь. Я понял. Если я хочу быть здоровой, но элегантным, постоянно в форме, я должен жить по закону любви. Мысли. Поэтому ученые уже доказали. Всякий раз, когда человек живет в грехе, обиде, такие, любой грех, каждый раз, когда мы совершаем грех, что-то умирает в нас. Поэтому именно когда мы грешим, вроде бы это тебе дает какую-то мгновенную какую-то радость. Но тут тебе становится плохо. Почему? Что-то умирает в тебе, когда ты грешишь. Каждому из нас. И я еще что-то заметил. Если вы заметите проповеди Иисуса, он почему-то постоянно, он намного более агрессивнее атакует людей, которые имеют такие грехи скрытые, чем те, которые, допустим, он берет эту женщину, которая заблудила, которая пала блуд, берет и прощает. И говорит, если кто не имеет греха, бросайте. А вот эти фарисеи, которые
лицемерие имели, ненависть. Он начинает наезжать на них. То есть Бог почему-то намного более сильно противится вот такие злость, такие скрытые грехи, как обида, непрощение. Допустим, он говорит, если кто из вас станет в молитве и не простит своего обидчика, вообще его молитва не будет. Не думайте, что вообще Бог вам простит. В то время, когда блудников опускает. Потому что, вы помните другое место, он говорит, вот всякий вообще грех, блуд, прелюбодеяние, злость, ненависть, все идет внутри человека, говорит. Не то, что он принимает, важно, а то, что он говорит. То есть эти вещи иногда намного погубнее. Злость, зависть, обида, ненависть, вражда, но вот такие вещи, да, непрощение, но гнев, они порой более губительные для твоей системы. Лицеприятие, лицемерие, вот они иногда, они больше уничтожают, чем иногда даже, что он покурил, или он выпил водку, или что-то такое. Иногда они более разрушительные. И мы думаем, вроде бы он хороший человек, не пьет, не курит. А почему заболел раком, или почему он что-то делал, почему он умер молодой, почему? А потому что чем он живет. Иногда вот такие вещи, внутренние грехи, они намного вреднее. А это все идет через разум. Вот такие грехи, которые через разум приходят, они очень опасны. Итак, будем обновлять разум в себе свой. Значит, второй. Постоянно пребывайте в Слове Божьем. Вот, через Слово Божье мы обновляем свой разум. Третий. Общайтесь с верующими людьми. Если вы только общаетесь с неверующими людьми, хотите, не хотите, с кем поведешься от того и наберешь. Потому что как ты можешь не грешить, когда ты постоянно находишься с грешниками? Тебе будет тяжело очень. Следующее. Не позволяйте мирским представлениям, ценностям и плотским желаниям господствовать в вашем разуме. Конечно, мы не можем пойти в монастырь, и я вообще не приветствую монастырь, вообще. Я думаю, что мы призваны. Он говорит, вы в мире, но вы не от мира. Мы должны здесь жить в мире и быть светом здесь в мире. Если мы пойдем из мира, изолируемся, кому тогда мы будем светом? Поэтому реально, что мы здесь, в этом мире. Но вот наш разум должен стать монастырем. Но все равно, что бы ты ни делал, что бы мы с вами ни делали, братья и сестры, мысли плохие будут приходить. Мы будем видеть плохие вещи. Мы будем, ценности мира, грех мира, все эти вещи, они будут приходить. Плохие желания будут атаковать нас целый день. Хотим мы этого или нет. Но мы не должны разрешить им господствовать над нами. Вот, допустим, такую фразу говорят. Нельзя препятствовать птицам лететь над твоей головой. Да? Но ты уже можешь препятствовать им построить гнездо у тебя в голове. Так что не надо им позволить построить гнездо в голове прямо. Если ты уже это позволишь, значит, ты уже все, ты сам виноват. Так и с грехом, и так и с искушениями. Искушения будут, но не позволяй ему, не создавай ситуации и условия, чтобы они вообще развелись у тебя в голове. Это надо разгонять то, что не надо. И плохие, и плохие желания, они должны господствовать над нами. Это пятое. Слушайте проповеди, упражняйте себя в Слове Божьем через проповеди, христианской литературы и здоровой литературы. Шестой. Не размышляйте о грехе. Это важный пункт. Это важный пункт. Не размышляйте о грехе. Именно думать. На чем вы думаете? Не размышляйте о зле. Не размышляйте о плохом. Думайте о хорошем.
I jeste misli какие ta приходят к вам, скажите во имя Иисуса Христа, я отгоняю этого мысли. Мысли обмана, мысли нечистоты. Отойди от меня. Вслух прямо говорите. Или вы можете сказать, как здесь написано, я отрекаюсь от этой мысли и пленаю свое помышление послушания Иисуса Христа. Я новое творение, я свободен от этих вещей, от греховных привычек. Надо, чтобы ваш дух, духовное состояние всегда обладал контроль и власть над собой, над вами. Седьмой. Занимайте свой ум только тем, что... Филиппийцам 4 глава, 8 стих. Занимайте свой ум только тем, что истина, что честно, что справедливо, что чисто, что любезно, что достославно, что только добродетель и похвала. То есть думайте только над положительными вещами, праведными вещами, божественными вещами. Следующий, последний пункт. Предоставьте возможность Духу Святому изменить ваше мышление. Иногда нам надо просто сказать, Господь, помоги мне, я не могу, Дух Святой, сам приди. Просто осознать свою слабость и немощи и попросить содействия, силу Духа Святого, чтобы Он помог вам. Вы поняли, что такое душа?